Ну, во-первых, у меня такое э, острое ощущение, что они давно знают друг друга, и они почти друзья. И это просто сейчас стесняется, потому что это не модно зна знать Кирилла. А с другой стороны, с другой стороны Кирилл попал в тяжелое положение, потому что украинская православная церковь Московского Патриархата на процентов 85 она сориентировалась на украинскую державу, на украинскую государственность. Это реально происходит. И Кирилл может потерять одну из самых богатых провинций своего, своего конфессионального царства. Понимаете? Поэтому, скорее всего, он будет пытаться через Порошенко не допустить формирования украинской поместной церкви, между тем, как эта проблема уже назрела и как раз после выборов президента. А чи зможе взагалі хтось уже э, цей процесс зупинити? Формування реальної української помісної церкви. Ну, по крайней мере, э, люди защищают свои интересы, контроль над украинской территорией конфиденциальный, поэтому он правильно поступает. Нет, этот процесс рано или поздно, конечно, заставь, э, закончится созданием своей э, э, украинской поместной церкви. Конечно, не хотелось бы, чтобы это было в день, в день похорон Путина или еще что-то такое. Ну, то есть. Э, чтобы это было как-то естественно, нормально, без того, как это было в 91-м, помните, до 95 -го года, когда делили церкви, и как это тяжело, э, шел развод между э, различными конфессиями православными Украины. Я думаю, это неизбежно. Просто сейчас время очень удачное. И это одно, один из интеллектуальных и политических вызовов тому же самого Порошенко. С одной стороны, прекрасный знакомство всех иерархов Москвы. И <связать> а стороны, что вины понимать московского патриархата. Я не знаю, сейчас придется ему немножко менять себя, либо власть, либо э, это вот верный прохожанин московского патриархата. Тут такое дело, нельзя, ни, нельзя подчиняться в духовных вещах э, стране, которая является страной агрессором, и при этом еще получает нас как жить. Меня в этом смысле очень поражает, когда журналисты на полном серьезно на всех каналах обсуждают, а признает Россия м, наши выборы или нет? Да как же мы можем обращаться к этому, к этому источнику информации, если это не авторитет для Украины? Это то же самое, что насильник говорит свои жертвы, читает, говорит, а вот в детстве ты плохо себя вела, и вот теперь поэтому я это сотворил. Вообще мне не нравится твое, твое моральное поведение. То есть страна, которая оскорбила нас, страна, которая отобрала у нас территорию, на полном серьезе оставляет за собой моральное право еще читать, мораль стране по, это, пострадавшей. Ну, это фантастика. Мы в этом показываем очень-очень негосударственную точку зрения. Мы вообще не должны считаться с любыми пожеланиями со стороны России.